Евнухи. Власть женоподобных мужчин в Китае. Евнухи были самой влиятельной группой в древней китайской системе власти. Будучи рабами в королевском доме, они были амбициозны, чтобы использовать свое привилегированное положение для получения политической власти. Консультируя императора по важным делам и блокируя доступ чиновников к своему правителю, евнухи в конечном итоге смогли сами получить дворянские титулы, сформировать бюрократию, чтобы конкурировать с государством, и даже выбирать и смещать императоров по своему выбору. Не имеющие соблазнов и эмоций, китайские евнухи стали ассоциироваться с властью, силой и могуществом. Именно они правили, когда императоры не выходили годами из сладкого плена гаремов и дворцов, слабоумные и пресыщенные. Женоподобные мужчины с тонкими голосами, истеричными манерами и изящными лицами были реальной властью во всех государствах Китая. Евнухи, которых обрезали в детстве, никогда не были мужчинами, потому считались чистыми, часто пользовались благосклонностью у придворных дам, которым среди прочего уподоблялись поведением. В зрелом возрасте голоса у них обычно становились высокими и пронзительными, настроение отличалось неустойчивостью, а чувство бурностью проявлений, что часто выражалось в припадках гнева и обильных слезах. Евнухи или не мужчины, как их можно было бы назвать, переведя буквально с китайского, впервые появились при королевских дворах древних доимперских китайских государств, где их использовали в качестве слуг во внутренних покоях дворца. Они были обычными рабами и приобретались детьми из приграничных территорий, особенно на юге. Кастрированные и приведенные на службу королевскому двору, у них не было реальных средств изменить свою жизнь. Евнухи считались самыми надежными слугами, потому что они не могли не соблазнять дам в доме, не иметь детей, которые могли образовать династию, которая могла бы соперничать с династией действующего императора, и не имели силы, чтобы соперничать с другими мужчинами в бою. В обязанности евнуха входило исключительно служение женщинам королевского дворца. Другим мужчинам было запрещено оставаться во дворце на ночь, а любой человек, проникший без разрешения, был бы запытан и убит. Евнухи действовали как сборщики и перевозчики, телохранители медсестры, и по сути выполняли роли слуг, дворецких, горничных и поваров вместе взятых. Несмотря на их привилегированное положение, общественное мнение о евнухах было крайне негативным, поскольку они считались низшим классом слуг. Их презирали за алчность, внешний вид, беспринципность и высокое положение благодаря этим недостаткам. Евнухи с их особым доступом во внутренний двор, куда не допускались обычные чиновники, могли быть особенно заметными, когда правитель еще не был совершеннолетним, и они полностью использовали возможность не только фильтровать сообщения министров императору, и наоборот, но также и назначения, так что очень часто служители просто не могли получить аудиенцию у своего правителя, если кастрат того не хотел. Евнухи получили расположение императора, преданно служа ему с детства, а затем предавая и, возможно, были более сговорчивыми, чем возвышенные и более принципиальные ученые-чиновники, из-за чего император с большей вероятностью последовал бы их совету. Еще одним аргументом в пользу евнухов было то, что они знали своего императора, возможно, всю его жизнь, и что они были единственными мужчинами, которых правитель встречал до совершеннолетия. Кроме того, император знал, что евнухи не имели власти или лояльности вне двора, в отличие от политиков. Очень часто евнухи поощряли и тайно стравливали политические группировки, что наносило ущерб единству правительства. Евнухов обвиняют в том, что они сыграли важную роль в падении династии Хань, 3 век нашей эры. Манипулировали чередой слабых императоров. В 124 году они даже посадили на императорский трон своего ребенка-кандидата. В знак благодарности император присвоил дворянский титул 5 ведущим евнухам. Когда чиновники и население забунтовало, кастраты спровоцировали волну чисток, в результате которой многие из участников протестов были заключены в тюрьму и 100 из них казнены. Более удачливые чиновники и интеллектуалы, которые выступали против власти евнухов, просто лишались возможности занимать государственные должности. В 189 году события приняли еще более жестокий оборот. Евнухи убили великого генерала Хэ Цзиня после того, как было обнаружено, что он замышлял собрать армию для истребления евнухов. Последователи генерала немедленно отомстили, убив всех евнухов во дворце. За этим последовала гражданская война,
в результате чего Хань пал и династия Вэй была основана в 220 году нашей эры. В смутные последние годы династии Тан евнухи снова сыграли заметную роль, на этот раз в падении императоров. После восстаний в провинциях, совершенных военачальниками, императорский двор стремился укрепить свои позиции и в середине VIII века создал новую дворцовую армию. Евнухи были поставлены во главе этой новой силы и вскоре начали создавать собственные проблемы для императора. Как и в предыдущие эпохи, евнухи манипулировали двором, создавали разногласия среди правительственных чиновников, а к IX веку нашей эры даже начали возводить на престол и убивать императоров. Один император санкционировал официальную чистку евнухов в 835 году нашей эры, чтобы попытаться вернуть себе некоторую власть, но прежде, чем план мог быть выполнен, евнухи уничтожили более 10 тысяч заговорщиков и всех, кого они отдаленно подозревали в попытках узурпировать свою власть. Как шокирующая демонстрация для будущих заговорщиков, трое канцлеров вместе со своими семьями были публично казнены на одном из рынков столицы. Известные евнухи в эпоху Сун-Кастраты часто становились военачальниками. Одной из таких фигур был Тун Гуань, который был самым важным генералом императора Хуэйцзуна. В юности он одержал знаменитые победы в северо-западных приграничных регионах, подавил восстание Фан-Кла в провинции Чжэцзян и продолжал преданно служить своему императору до 70 лет. Гуан был удостоен официальной биографии, в которой записано, что он был художником с некоторым талантом помимо войны. Биография, которая появляется в истории песен, показывает типичное пренебрежение и предубеждение, которые вызывали евнухи, даже если они были такими талантливыми людьми, как Гуань. В его натуре было лукавство и подхалимство. Из слуги в боковых покоях дворца, поскольку он умел манипулировать намерениями людей, он мог сначала служить, а потом командовать. Другим известным евнухом был Чжэн Хэ. Он совершил 7 путешествий в Индийский океан для императора Юнла. Один из флотов Хэ состоял из 317 кораблей, в том числе 62 корабля с сокровищами, полных даров для иностранных правителей и более 30 тысяч человек. В своих различных путешествиях он следовал арабским торговым маршрутам и останавливался в таких отдаленных местах, как Вьетнам, Индонезия, Индия, Шри-Ланка и Африка. Поздняя история. С начала 15 века евнухи создали свою собственную мини-бюрократию при дворе, где они могли отрывать документы и отфильтровывать участие министров в государственных делах. В его состав даже входило отделение секретной службы, которое могло расследовать коррупцию или выявлять подозреваемых, которые могли бы протестовать против существующего положения вещей. Их могли заключить в тюрьму, избивать и пытать, если необходимо, в тюрьме, созданной евнухами для этой цели. В конце века этот аппарат, возглавляемый евнухами, значительно вырос до 12 тысяч сотрудников, что сделало его равным официальной государственной бюрократии. Это была первая в истории организация палачей-кастратов. На поздних этапах правления династии Мин насчитывалось около 70 тысяч евнухов, и они установили почти полное господство императорского двора, где господствовали сами. Гуан Цзунси, мыслитель-неоконфуцианец из династии Мин, резюмирует общий взгляд на евнухов в истории Китая. На протяжении тысячелетий все знали, что евнухи подобны яду и диким зверям. Понравилось видео? Ставьте лайк и подписывайтесь на канал.